Недоросли. Вообще театр замечательный. Я, к сожалению, только недавно его для себя открыла, но всем очень рекомендую, советую. Хочу классику русскую. Очень хочу. Я говорю, Александр Борисович, все хотят. Давайте думать над нас. Все, что хочет, говорит, слова его опасны. Слова его опасны. Великого не щадит, последствия ужасны. У меня была только одна мысль, что это потрясающе, что я могу попробовать сделать что-то совсем другое. Под каблуком ребята скучно, и жизнь не бьет ключом. Зато тревожиться не нужно, буквально ни о чем. Смешно должно быть, и никакой смысловой такой тяжелой нагрузки, но все равно истории поучительны. Многие лоботрясы, а их будет много, к нам будут приходить в театр, школьники у нас будут, естественно, поглядят некоторые на себя со стороны. И, наверное, может быть, чему-то они научатся. Что дано нам судьбой, то и будет с тобой. Что дано, то и будет ныне. А мне говорят, не хантри, Митрофан, мы ведь тоже тебя не умней. А я говорю, благодарствую вам, со своими-то жить веселей. Ребята родимые, невыносимые мне от учения страдания. Да это учение хуже мучения, душу мне душат рыдания. Но как нам быть, когда мы жить Не можем друг без друга, как эту боль перетерпеть. перетерпеть? Не Умереть от боли. тебя любить, тебя забыть. Печали нету доли. Ария Скотинина без хора свиней. За хор спою я. Люблю свиней, сестрица, мне всех милей свинья. Она, как говорится, как будто бы родня моя, любимая родня, любимая родня. Когда встает неспешно на две ноги она, я говорю ей нежно: ну здравствуй, ветчина. Он говорит нам нежно, он говорит нам нежно: ну здравствуй, ветчина. Ну здравствуй, ветчина. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю, Делают то, хрю-хрю-хрю. чего они по смыслу пьесы не должны делать, но по смыслу мюзикла, если они будут делать, это будет очень клево. То есть это будет такое странное их присутствие и активное участие почти во всем. Правильно я сказал? Ну, почти, да. И мюзикл во все время повторяется. Приходите на спектакль. Ну, приходите. Приходите к нам. Спасибо всем. Спасибо. Спасибо. Уважаемые